Привет, подписчики, это снова с вами YouTube Хоп ТВ. Я просу. Извините, что я сейчас не снял, я просу. Я сам это сейчас просу. Сейчас посмотрим, что там будет. Я просу. Что-то будет. Прокачивать надо. Короче, надо мне 183 копить. Накоплю, прокачаем. Короче, не пройдется. Слава богу, я просу. Сейчас вот только просу. И вот снял 100 просу. Все, я этот стейс просу. Все, вот этот открылся. А вот эти еще не открылись. Так, стоп, все, я просу. Короче, надо мне копить. Блин. 180 тысяч. Прокачать. Вот. 50 тысяч. А летит там сколько? 200. Чем-то там 283, что ли, или 280. Ой, какой 200? 263 или 268. Короче, я только что сбросил. И смотрите, сколько монет у меня осталось. Наконец-то я прошел. Слава тебе Бог, Господи Богу. Короче, сейчас я поем, я поиграю. Буду копить деньги. 180 и прокачай. И посмотрим, что там откроется. Ой, откроется, блин. Это что там надо будет делать? Ну, там тоже написано, так финиса надо делать. Короче, ладно, давайте, подписчики. Я буду поем, может постараюсь эксперимент снять. Вчера я не снял, потому что стал видео отправлять, лег на кровати, уснул. А, ну давайте спите. Ну и уже дело просунуло.